Понятное дело, сезон сезон провалили, но э, но должны выходить и играть для болельщиков и неважно сколько там очков отрывы, нужно выходить в каждой игре и вылаживаться за за тот клуб, в котором ты играешь. Уже все решено и я думаю, что сегодня сегодня в большей мере играли, наверное, для болельщиков и действительно классный футбол получился. Масса голевых моментов Так что я думаю, что болельщики получили удовольствие ну, знаете, просто где-то ну, Судям, понятное дело, тяжело да, В таких матчах, где накал страстей И нужно, нужно сдерживать сдерживать игроком, Но э, я думаю, что нужно быть просто последовательным И тогда в суде вообще никаких претензий не будет Макс Коваль сегодня проявил просто надежность Яка заслуговая на оплески Макс, Макс молодец, я считаю, прибавляет с каждой с каждой игрой, и я только рад за него, я надеюсь, что в будущем в будущем он будет прибавлять и мы получим вратаря не хуже, чем Саша Шуковский.